привет, с вами Зара. Ой, я сейчас чихну. Ай! Вот всегда такое происходит, как-то со мной. Тут даже никого не было. И я когда чихаю, на меня просто водой как-то пшикается. Я вообще не знаю. Да? Это кто? О, это я. Ну да, снимаю. А что? А, вот ты только что чихнула, слышу. Ну да. А почему у тебя лицо мокрое? Не знаю, просто я когда просто чихнула, и на меня какая-то вода полилась. А, не знаю. Подозрительно. Нет, не я. Реально не я. Я У меня могу... есть еще младший. Забыла? Ну да. Младший это, если что, вот кто. Пойдемте, я покажу. Где он? Вот тут, наверное, со своей мамочкой. Понятно. Алан, иди сюда. Ладно, сейчас покажу. Вот наш малыш. Скажи привет. Ладно. Все, погнали. Я вам во второй части скажу, кто это на самом деле был. Стой, стой. Стоп. А это что? Что? О май гад. Вот. Это реально что Вот. это? По-моему, это на тебя брызгали, да? Да. Мне кажется, это сделал ты. Нет. Я вообще рядом не был. Я был вообще в туалете. Отдай. Может быть, это... Никто. Я сам не знаю. Ну ладно, во второй части я точно узнаю, кто это был. До свидания. С вами была Зара, Саша и